Здравствуйте! Сегодня с вами я, Медведева Инна Николаевна. И сегодня мы с вами будем избавляться от кашля с помощью движений. То есть вы можете использовать этот метод как дополнительный, ну или как основной, если у вас больше ничего под рукой нет. Поскольку все, что связано с кашлем, это размещено у нас в грудной клетке, легкие, бронхи, трахея. Мы будем скручивать грудную клетку, делать такие действительно уникальные движения. Вы садитесь на стул с ровной спинкой, и ваша спина, соответственно, должна быть ровная. Вы должны повернуться по очереди вправо и влево. Начинаем с левой стороны. Разворот должен быть достаточно сильным. Для этого вы фиксируетесь руками за спинку стула. Практически разворачиваетесь на 90 градусов. Поворот вначале в левую сторону. Фиксироваться нужно в пределах 4-6 секунд. То есть вы можете медленно сосчитать до 4 и вернуться в обратную сторону. После того, как вы вернулись в обратную сторону, вы делаете спокойный глубокий вдох и глубокий, спокойный, медленный выдох. Далее разворот в правую сторону, также на 90 градусов. Зафиксировать нужно грудную клетку обязательно. В этот момент при скручивании улучшается кровообращение. Вся мокрота, которая накопилась в легких, она начинает выходить. Поэтому, если у вас есть кашель, вы можете немножко откашляться. Возвращаемся в исходную позицию и опять делаем спокойный вдох и выдох. Таким образом, нужно скрутиться по очереди в левую и в правую сторону по 4 раза. То есть 4 раза налево, 4 раза направо попеременно. После того, как вы сделали это движение, опять возвращаемся в исходную позицию, делаем спокойный вдох и медленный выдох. После того, как вы будете делать это упражнение, ваш кашель станет из сухого превратиться в более влажный, из влажного он может вообще исчезнуть, улучшатся процессы выделения мокроты, вы лучше будете откашливать. Эти движения, эти упражнения использовать нужно в течение дня, в зависимости от интенсивности кашля. Если кашель большой интенсивности, вы можете использовать 4, 5, 6 раз в день. Если кашель менее интенсивный, можно использовать, например, утром, в обед и вечером, или только в обед и вечером. Используя данную методику, вы легко, быстро в домашних условиях избавитесь от ненужного вам кашля. Будьте здоровы и счастливы. Всего доброго, до новых встреч!